Торцевые. Так, у Трацевий Молотки, на все ящички та сьогодні 21 первая бригада на фріза наступать а пока прыгут... ну що сані витягує так далі так, краси, то, ви, все, все його вивести на бік трофейний танк сепаратистів умовно кажучи подарунок нашим збройним силам як донор для запчастин для наших танків Хозяйники українці розбирають сепаратистку техніку на запчастини для наших танків. Да вам надо как-то организовывать будь-як. Потом обстоялись. Ну, сзади за мной танк он ничем вроде бы на первый взгляд не примечателен, кроме одной маленькой особенности. Танк это трофейный и еще в теплое время года В начале осени он был с нами захвачен после небольшого, вернее, небольшой поломки, которая была доставлена ему с помощью нашего оружия. Он был брошен экипажем. Ну и так получилось, что нам удалось его отбуксировать в безопасное для нас место. И сейчас он, как вы видите, уже служит донором запчастей для нашей техники, потому что техника однотипная. Это танк Т-64. Ну и ребята уже за тот период, пока он у нас, естественно, то, что необходимо было, с него поснимали. Танк, естественно, ничем не отличается от наших образцов техники, именно Т-64, это А, серия А. Но, к сожалению, уже нету этого подкрылка, его ребята сняли для своих нужд. На левом подкрылке находились символика вот с этой стороны, которая позволяла, находясь спереди, определить, что танк так называемый на Новороссии. Там сзади тоже, я посмотрел, есть следы краски, ну, вот. Ну, Пользовался он именно против нас. Вот это куда прошел его. Кумулятивная струя от гранатомета попадание в башню было. Естественно, после такого попадания в середине происходит повышение избыточного давления. И экипаж, если скажем, не поражается, то очень себя неуютно чувствует.